Привет всем! Салат с сель под шубой, только по-новому. Рулетиком. Рецептик вам кидаю, смотрите. И обязательно подписывайтесь. Всем хороших выходных! Всем привет! Нарезала я филе рыбки, селедочки. Вот такой вот. Сейчас будем собирать рулет сель под шубу. Итак, положили первый слой свеклы, намазали майонезом. Сейчас сверху пойдет второй слой морковка, потом картошка, потом селедка с лука. Заворачиваем рулет. Это у нас такая пленочка, чтобы заворачивать рулетик. Второй слой идет морковка. Сейчас будет картошка. Ну все, все слои мы друг на друга положили. Сель под шубой, сверху селедочку с луком, филешку. Сейчас будем заворачивать рулет.